Как много тех, с кем можно лечь в постель. Как мало тех, с кем хочется проснуться. И утром, расставаясь, улыбнуться. И помахать рукой, и улыбнуться. И целый день, волнуясь, ждать вестей. Как много тех, с кем можно просто жить. Пить утром кофе, говорить и спорить. С кем можно ездить отдыхать на море, и как положено и в радости, и в горе быть рядом, но при этом не любить. Как мало тех, с кем хочется мечтать, смотреть, как облака роятся в небе, писать слова любви на первом снеге и думать лишь об этом человеке, и счастья большего не знать и не желать. Как мало тех, с кем можно помолчать, кто понимает с полуслова, с полувзгляда, кому не жалко год за годом отдавать, и за кого ты сможешь как награду любую боль, любую казнь принять. Вот так и вьется эта канитель, легко встречаются, без боли расстаются, все потому, что много тех, с кем можно лечь в постель. Все потому, что мало тех, с кем хочется проснуться. Как много тех, с кем можно лечь в постель. Как мало тех, с кем хочется проснуться. И жизнь плетет нас, словно канитель, сдвигая будто при гадании на блюдце. Мы мечемся, работа, быт, дела. Кто хочет слышать, все же должен слушать. А на бегу заметишь лишь тела. Остановитесь, чтобы увидеть душу. Мы выбираем сердцем, по уму. Порой боимся на улыбку улыбнуться. Но душу открываем лишь тому, с которым и захочется проснуться. Как много тех, с кем можно говорить. Как мало тех, с кем трепет на молчание. Когда надежды тоненькая нить между нами, как простое понимание. Как много тех, с кем можно горевать. Вопросами подогревать сомнения. Как мало тех, с кем можно узнавать себя, как нашей жизни отражение. Как много тех, с кем лучше бы молчать, кому не проболтаться бы в печали. Как мало тех, кому мы доверять могли бы то, что от себя скрывали. С кем силы мы душевные найдем, кому душой и сердцем слепо верим. Кого мы непременно позовем, когда беда откроет наши двери. Как мало их, с кем можно не мудря, с кем мы печаль и радость пригубили. Возможно, только им благодаря мы этот мир изменчивый любили.